Мы будем сегодня снимать вату, шоколадку. Это... Это... Целебели. И юбилейное печенье. с Глазурью. Да. Ну, шоколадом. Так вот. Ну, давайте. А, кстати, пока... Меня зовут Аня. А меня Настя. Сегодня... Наш канал называется Аня Настя ХВ. Мы хотим вас вам перед этим посоветовать канал Николя и они снимают очень интересные видео mm -hmm. всякие разные вот предназначение, распаковку всяких игрушек и всего другого мы начнем с ваты mm -hmm. так. Mm -hmm. вот так сейчас я вам разложу вот так розовенькую, чтобы виднее было розовая откроется, а mm -hmm. как она клубничка говорят uh -huh. о ну Сейчас я скажу, Ты больше взяла. Ну, возьми тоже. Вот такая желтая. Видно даже. Теперь оранжевая. Да. И фиолетовая. Ой, фиолетовая. Оранжевая. Перепутала М -м, Желтый прям как бананчик. А фиолетовый прям как виноград а mm -hmm. mm -hmm. это много скучно. Mm -hmm. Теперь мы хотим шоколадку. Что это такое? Вот. Вот. Mm -hmm. Там. Мармелад, с кока-колой, попкорн, mm -hmm. жирная карамель. Mm -hmm. 160 грамм. Вот это я положу. А, печенье. Uh -huh. печенье ага. Mm -hmm. uh -huh. uh -huh. uh -huh. Теперь у нас печенье юбилейное. Мы уже их покусали. Ну, там шоколад стали. Ну, угу. вот, хотели. Теперь у нас... Так, кстати, лишнее уберу я. У нас так получилось, что желтая одна. Мы ее uh -huh. разделим на пополам. Желтая она у нас. Uh -huh. Желтая с красными такими. Uh -huh. ну, давай. Отпустим к половинке. Бананы. Ум, у нас с бананаса. с бананом, наверное. Да. Не слитно. Нормально. Давай белый. Не, вот ань. Зеленый. Так зелененький. Такой. Просто зеленый обычно. Исполняем угу. что-то Лайм. Лайм. Ну вот с вами. Так делаем. Теперь мы берем. Не, я кокос люблю. Я виноград. Говорят, что это виноград фиолетовый. Мы хотели узнать. Правда виноград. Правда виноград. Это у нас... такие две розовенькие Синие. пятнышко. Е -е -е. А как да. говорят все. Клубничка. Ага. Угу. Ну что, белая? Белая, ну, наверное, с арбузом. Ну, в такая. Белая. А мне кажется, что это с кокосов. То, что белый кокос. А, это кокос, наверное, с арбузом. Наверное. Давай Я попробую. Я сначала Я почувствовала сначала арбуз. Теперь кокос. Я тоже. Наверное, это... начало арбуз идет вкус, а потом, да, потом... кокос. Mm. Я сейчас запечаю. Получилось очень вкусно. Не забывайте подписываться на наш канал и ставить лайки. Мы сейчас выйдем на улицу. Идите. нас.